Среди приглашенных гостей на конференции представители Федерального агентства по делам национальностей, муфтиятов, епархии, Министерств по внешним связям, печати и информации, Духовного управления мусульман Москвы, Татарстана, Дагестана, Чеченской Республики, Северной Осетии, Кабардино-Балкарии и Карачаево-Черкесии. С приветственным словом к собравшимся обратились руководитель Миннаца Ингушетии Руслан Мизиев и помощник полпреда президента России в СКФО Айдамир Валиев. Хочу поприветствовать всех наших гостей, всех коллег, друзей наших, те, кто сегодня принимает участие в нашей конференции. Хотелось бы отметить, что очень важную роль в профилактике играют именно религиозные лидеры. Хотелось бы поблагодарить их за их работу, за их активное участие. Последние события показали, насколько важна роль религиозного лидера в межконфессиональном гармоничном развитии на Северном Кавказе, она безусловна. Я бы хотел пожелать всем участникам сегодняшней конференции такого не просто дружеского диалога, а конструктивного диалога, где мы бы смогли выработать те решения, которые сможем в дальнейшем использовать вместе с вами на практике в деле по обеспечению общественно-политической стабильность и безопасность на Северном Кавказе. Терроризм, разрушительная, полная ненависти к человеку идеология насилия и практика воздействия через устрашение населения или через другие противоправные действия. Это должны понимать все, делятся присутствующие. Действовать нужно, понимая, какие инструменты для достижения своих целей используют идеологи. Зачастую необразованная в исламских вопросах молодежь становится целью вербовщиков. Отмечая роль духовенства в борьбе с радикализмом, выступавшие сошлись во мнении, что для формирования нравственности, законопослушности и порядочности нужно опираться на истинных религиозных деятелей, избегая псевдопроповедников, которых сейчас много в сети интернет. Трудно переоценить ту роль религиозных организаций, религиозных деятелей в формировании сознания общества современного, формирование вообще целого общества, которое сегодня происходит. И это наблюдается, это видно последние годы. Все больше и больше людей начинают практиковать религию. И так или иначе это сказывается на их поведении, на их самосознании, на их мировоззрении. И ту роль, которую сегодня играют и религиозные организации, и религиозные деятели, это как раз таки они как раз таки в большей части, может быть, и формируют их сознание. Если это нормальная работа ведется, то как раз таки результат бывает, общество становится добропорядочным, законопослушным, нравственным и так далее. Сегодня было сказано и о том, что на Украине пытаются использовать многонациональный и многоконфессиональный фактор в России для дестабилизации изнутри. К примеру, события, происходившие в Дагестанском аэропорту, были организованы каналами в социальных сетях, принадлежащими киевскому режиму, цепсошниками. Не обошла стороной и тема Палестины, сионистский режим. Их западные покровители творят бесчинство на территории Газы. Представитель палестинского народа Эль-Хих Нидаль Авадалла Ахмед выразил благодарность президенту страны за его твердую позицию в этом вопросе. Хочу использовать эту возможность горячо поблагодарить нашего президента Владимира Владимировича Путина за принципиальную справедливую позицию по защите моего народа в Палестине. Далеко превосходит всему, и я призываю всех мусульман в России едино стоять за президентом и поддержать все его инициативы. Это очень похвально, очень важно. Нету секрета ни для одного из вас о том, что сегодня на территории сектора Газа, в частности, и на территории Палестины в общем, проводится агрессивная, радикальная, шовинистская работа по уничтожению местного населения, и, соответственно, это не могло не отражаться на состоянии мусульман во всем мире, и не только мусульман. Любой человек, который ему не безразлично тому, что происходит,
он должен поддержать. Анзор Мархиев отметил, роль духовенства в гармонизации межконфессиональных и межнациональных отношениях велика. Особенно в наше время человек, не обладающий твердой базой ценностей и убеждений, может запросто пропасть. Безусловно, работа духовенства, точно так же, как и работа общественных организаций, это то, на что официальные власти, они всегда опираются в своей работе, потому что нельзя сказать, что есть какое-то одно направление, благодаря которому можно исправить какую-то ситуацию или можно предотвратить какую-то ситуацию. Эта работа, она должна вестись во всех направлениях. Представители министерств, ведомств и силовых структур поблагодарили духовенство региона и всего Духовного управления мусульман России за их вклад в дело обеспечения мира и правопорядка в стране, за их непримиримую борьбу с идеологией терроризма. К сожалению, наша молодежь иногда поддается на провокации и свою волю и позицию выражает в радикальном русле. На сегодняшний день конференция проходит у нас успешно. Религиозные деятели выступили со своими докладами, указали на те моменты, которые необходимо у нас развивать. Развивать не только в нашем субъекте, но и в субъектах Северного Кавказа. Так вот было отмечено, что недостаточно площадок для их выступлений, недостаточно площадок для того, чтобы они проводили свою деятельность, богословскую деятельность. Все замечания, которые были указаны и направления, будут приняты в работу. Затронули на конференции и вопрос тематических семинаров в образовательных учреждениях. Спикеры уверены, истинных знаний о религии вот чего не хватает подрастающему поколению. Нужно понимать, что скрывается за красивыми словами людей, которым чужд иман. Разговор продолжился уже в Ингушском государственном университете. Кроме того, новые образовательные стандарты уже не только позволяют, но и требуют от преподавателей, что в процессе обучения уделяет больше внимания духовно-нравственному развитию детей. Популяризация духовных ценностей – одна из главных задач образовательной системы, и работа образовательной организации основана на таких принципах, как уважение представителей всех национальностей, всех религий, социальных групп. Также образовательная организация усваивается и основа гуманного отношения к миру и людям, формируется уважение к обществу, законодательству и государству. Сегодня активную работу в регионе с молодежью ведет КДМ и ресурсный центр добровольчества. Мустафа Гомкартиев уверен, ребят нужно привлекать на различные общественные мероприятия, предоставить площадки для реализации и творческого развития. С самого начала добровольческой деятельности вообще республики в регионе из добровольцев, волонтеров, не было зафиксировано ни одного волонтера, привлекшего к уголовной ответственности по терроризму и экстремизму, и даже по другим тяжелым статьям. Также мы считаем, что это большой успех в нашей работе, потому что мы развиваем молодежь и мы выступаем против деструктивного поведения молодежи. В завершении пленарного заседания представитель палестинского народа Эль-Хих Нидаль Авадалла Ахмед напомнил молодежи и всем присутствующим о том, что ислам – это религия мира и добра. Ты являешься ценность, ты стоишь очень дорого. Не позволяй себе стать расходным материалом для нажива кого-то. Думай своей головой. Аллах сотворил тебя для того, чтобы ты стал человек высшая проба. Всероссийская научно-практическая конференция «Роль и место религиозных деятелей в борьбе с радикальной идеологией и гармонизация межнациональных и межконфессиональных отношений» еще раз доказала, как важно говорить и решать проблемы вот так, вместе и сообща. Адам Мережков, Хава Гагиева, Сулейман Костоев. Новости 24.